Улыбайтесь. Куда ты попёрся? Вон самолет летит. Ага. Отсюда нет выше. Да, есть немного. Нет. Да нет. Да просто посмотрел. И машинки такие. Ну, это реально маленькая машинка. Пушки. Крышно горячий, я против. Теперь самолет, видишь, летит большой, кстати. Капец, как жарко, охереть. Да, ниже самолет. Это, вы понимаете. Что ты в маске, Вадик? Жара, дышать нечего. Да все, Да, ма. то можно без маски ходить пойдет. Пойдемте дальше. Да там пушку посмотри. Да там пушку посмотри. Смотри, какая она пойдет. Нормальная пушка. Да,